вы на канале Хорошо Жить, и сегодня мы будем играть в Swedish Challenge. Да, у нас 3 сладости. Мне купили только маленькие, что я большая. И скоро будет 9. Итак. Вот. Будем закрывать мои глаза. Я выбираю вот это. Я правильно показываю? Вот это. Это же Фанта. Да, я угадала. Так, открываем. Хорошо. Пробуем. Вкус апельсиновый, да? Вот. Тут написано вкус апельсиновый. Закрывай. Убираем сюда. Так. Следующее. Вот это или вот это? Вот это. Смотрите, вот это. Это, наверное, чупа-чупс. Открываем и пробуем. Кока-кола, ура! Вот она сломалась, смотрите, ребята. Ребята, смотрите, она внутри. Что ж мне теперь делать? Ой, вкус кока-колы. Так, смотрите, что у меня получилось. Следующее. Это же киндер, я знаю. Открываем киндер. Ой, у меня рассталось, я положила в холодильник, а потом оно стало такими. Так, открываем так. И коллекционная. Мне не нравится, что мне попалась не коллекционная. И вот машинка. Но я не знаю, что мне попалась машинка. Вот. И вот это. Смотрите. Кушаем. И всем пока-пока-пока.